Индустрия по замене суставов — это многомиллиардный бизнес, вплоть до того, что прям как автосервис. О, прошли 10 тысяч шагов, пора менять тазобедренный сустав, пора менять коленный сустав. Все на потоке. И людей убеждают в том, что если суставы уже заболели, если хрящи уже разрушаются, то лучше они с возрастом становиться не будут. Это все полная фигня. У меня в практике огромное количество людей разных, абсолютно разных возрастов, которые восстановили суставы из полных руин. Чтобы восстановить суставы, нужно просто правильно думать, суставами этими нужно двигать и нужно насыщать свой организм строительным материалом для ваших суставов. Поэтому, если вам не все равно на свои суставы, вы хотите их восстановить, подписывайтесь на наш канал, здесь говорят правду.